Писывался я у иранцев в Тбилиси, и пока он ушел на работу, я обнаружил у него грязную посуду на кухне и решил перемыть это все. Когда он пришел, знаете, что он мне сказал? Что я первый колл-серфер с Украины, который помог по дому. До этого никто не помогал. Что я хочу сказать, товарищи соотечественники? Стыдно, соромно. Будьте хорошими гостями. теперь чуть подробнее о вписке. В первый вечер мы пошли в иранский ресторан. Ну, я же собираюсь в Иран, мне надо как-то привыкать. И заказали иранское блюдо. Нам принесли половину головы овечки, и мы там в ней ковырялись. Он предложил, давай глазик напополам. Но я отказался, пожертвовал своей половиной глазика. Кушай. Ну потом мы пошли в другой иранский ресторан, и там еда была более традиционная, более привычная для меня. И вчера, последний день, мы ходили уже в грузинский ресторан и кушали жареные хинкали, хачапури, паджарские и много-много всего интересного. Ну, а теперь я еду в Армению. Сначала грузинский язык для меня казался странным и сложным, но скоро я к нему привык и даже научился читать. Сейчас же я приехал в Армению, смотрю на армянский алфавит. И понимаю, что да, это странный алфавит, абсолютно непонятный для меня. И, кстати, если вы думаете, что грузинский и армянские похожи, то это абсолютно не так. У них вообще нет ничего общего. Мама, прости, В столице Армении я вписывался в музыканта, флейтиста ереванской оперы. Арташес действительно очень классно играет. Благодаря ему я заинтересовался армянской фольк-музыкой и даже сам захотел освоить какой-нибудь музыкальный инструмент. Первое время в Ереване меня преследовала отвратительная погода. Я даже немного заболел. Мы гуляли по городу, ездили в Езидский храм недалеко от Еревана. Потом, наконец-то, выдавать хорошая погода, мы пошли на футбол. В Ереване это не проблема, потому что 6 из 8 клубов местной премьер-лиги представляют как раз армянскую столицу. Но что порадовало еще больше, так это то, что при ясной погоде удалось увидеть Арарат. Не все знают, что знаменитая армянская гора на данный момент находится не в Армении, а на территории Турции. И граница между этими странами закрыта. Я понял, что чувствуют армяне. Вот он, символ Армении. Казалось бы, совсем рядом. Всего 50 километров от Еревана. Но гора принадлежит другому государству. И им остается только смотреть на величественный Арарат издалека. Сегодня солнечный, но холодный день. Я покидаю Ереван и еду в Карабах. Да, тот, который Нагорный. Да, там безопасно. Еще, как видите, я подстриг бороду и волосы, но волосы не видите. И стал выглядеть более человекоподобным путешественником. А я снова встретил земляка. Братан, что-то ты приуныл. древнего поселения которое существовало тут еще до нашей эры тут много всяких камней и что-то из этого является древней обсерваторией и нужно разобраться что именно так как эта хрена тень работает о нормалек вижу большое медведицу так это у нас юпитер а это марс вижу марс ну ка ну ка я вижу марсиан они тоже меня видят они машут мне они мне что-то показывают э слышь ты жопа марсианская знаешь куда себе этот палец засунь вообще охренели блин марсиане эти я не знаю что там можно было наблюдать в эти отверстия и действительно ли они наблюдали в эти отверстия но я знаю одно то что надо валить с этого холодильника тут очень блин холодно я 18 дней не пользовался палаткой и надеюсь сегодня тоже мне не придется пользоваться. Вчера одним махом остановил машину, ужин, ночлег, завтрак и поездку в капан, в который, в который я вовсе не собирался и который мне не по пути, но вот я здесь, почему бы нет, раз такое дело. Доброе утро. Еще один пункт в мой список непризнанных территорий. К Приднестровью, Абхазии, Косово, Христиании. Доброе утро. Я нахожусь в Степанакерте, столице Нагорного Карабаха. И вчера я вспомнил книгу Антона Кротова о их экспедиции в Индию. А именно тот момент, когда они ходили в Армении с кружкой риса или гречки. Кротов должен был ходить с гречкой. С просьбой сварить крупу в надежде обрести ночлег. В итоге, когда в очередной второй или третий раз их очень хорошо накормили, но переночевать так и не предложили, они решили, что ну его нахер, лучше уже зимой они переночуют на улице, чем еще раз есть. Вот примерно кое-что похожее случилось у меня вчера. Меня вчера угощали едой 8 раз. В этом плане Армения переплюнула Грузию, потому что тут дают еду еще с собой. И благодаря этому я никогда не бываю голоден, потому что еда у меня с собой. Итак, вчера меня угощали мятой сушеной, чтобы чай заваривать, Пакет грецких орехов, груши, яблоки, бананы, лимоны, пирожки, котлеты, хлеб, зелень, пряники в шоколаде очень вкусные, кстати. Банка домашней аджики, жареная рыба и шашлык. И это только то, что с собой дали, не считая того, чем кормили. Но переночевать так никто и не предложил. Одни ребята сказали: да нормально, сейчас все пристроим. В итоге передавали меня из рук в руки, возили на машине меня разные люди по городу два с половиной часа. И информацию обо мне, судя по всему, они передавали по испорченному телефону, потому что последний, кому меня передали, привез какой-то отель и сказал, вот, отель, 3000, нормально. Нахрен мне отель за 3000? А я откуда знаю, что тебе нужно? Таким образом, в пол первого ночи я остался на улице. С кучей еды, но на улице. Самое лучшее, что я смог найти в это время, это теплый и чистый подъезд. Там я и заночевал. Сейчас я иду в Министерство иностранных дел Республики Нагорный Карабах, чтобы зарегистрироваться. Вроде бы как это обязательная процедура для всех приезжих. Посмотрим. Доброе утро. Вчера вечером меня приютила на ночь армянская семья в глухом карабахском селе. Было весело. Да, очень mm. весело. Давай я тебе тоже фотографируем. И я снова в Грузии.